чтобы познать тайну летнего солнцестояния. Они перлись в ебеня. Место нашего лигования. Преодолевая даже грунтовые дороги. И когда они приехали. Вот муху еще. Чтобы познать тайну летнего солнцестояния, им пришлось жить в садке. Ты что делаешь? Как аппарат? И жрать шашлык с только что отложившимися червями. Видеть хорроры в ночи. Было весело. И потом она раскрылась. Это тайна.